Ну что же в таком случае делать? Конечно же, кто я такая, чтобы запрещать вам употреблять алкоголь? Я сама его употребляю иногда. Но вот если вы, либо ваш муж, либо ваш друг, подруга склонны к храпу и апное, то, во-первых, нужно исключить тяжелое его состояние, то есть апноэ тяжелой степени, то есть нужно сделать проверку сна. Иначе действительно после такого фуршета в очередной раз можно просто не проснуться, либо проснуться с инсультом. Если там все в порядке и при исследовании сна тяжелого апноэ нету, алкоголь можно, но лучше не непосредственно перед сном, а закончить его хотя бы за 4-5 часов до сна. И желательно, чтобы это было небольшое количество. Что такое небольшое количество? Вопрос относительный, но считается, что для женщин это бокал вина, для мужчин это 2 бокала вина, либо 100 грамм крепкого напитка.